Привет, сегодня буду делать обзор такого вот фена, который начиталась в интернете очень долго, много. Хотела его заказать, но все боялась. Думала, действительно он хороший или нет, потому что сумма не маленькая. И как бы сами понимаете, выкидывать просто такие деньги не очень бы хотелось. Вот то, что мне пришло в комплекте. Тут были насадки. Вот такая вот узенькая насадка. Вот пошире насадка и диффузор. Еще в комплекте вот ковричек был такой штучкой защеплен. И такая петелечка, чтобы вешать. И вот такой вот бокс. Вот внутри такой красивый, бархатный, приятный. Ну, за что тоже деньги заплатили. Поэтому хоть бокс красивый. Ну и сам фен. Фен вот такой вот. Это фильтр, который можно чистить. Вот так вот насадочки одеваются. Вот. Значит, вот это вот холодный воздух дует. Тут включение, тут потоки, силы потоки воздуха, тут температура. Так вот он работает на минимуме. Вот. Потоки воздуха и температура. Я уже его сегодня пробовала, мне очень понравилось, после него вообще волосы очень приятные, блестят. Ну, как бы вы можете сказать, что в принципе после любого фена, если правильно высушить, волосы блестят. Но нет, на мои пушки очень, у меня волосы очень пушатся, и мне очень понравился этот фен, потому что он вообще их выровнял, сделал офигенную укладку, буквально за 5 минут я высушила волосы, сделала классную укладку, и абсолютно без плойки, если раньше я только с утюжком пользовалась и больше никак не могла по-другому, то есть я высушиваю, потом обязательно утюжком, хотя фены у меня всегда были профессиональные. Ну вот, мне очень понравилась эта покупка, хоть она немало стоит, но действительно, оно того стоит.